Парфенова Татьяна, попробуйте подключиться. Всем доброго времени суток. Меня зовут Парфенова Татьяна, мне 68 лет. Я представляю город Калугу. И тоже хочу поделиться своими результатами по применению продукции «Сова-Сова». В компании я чуть больше года, но с продукцией познакомилась немного раньше. Дело в том, что дважды перенесла коронавирус. Он всем принес много неприятностей, но это, конечно, мягко сказано. У меня появился панический страх, необоснованные тревоги, ухудшился сон. На помощь пришла моя подруга, которая уже была в компании «Сова-Сова». И она посоветовала мне «Оптимист». Я не ожидала такого быстрого результата, но через 5 дней почувствовала облегчение на душе, спокойствие, ушли страхи, постепенно нормализовался сон. Теперь «Оптимист» – это хороший друг моей семьи. После коронавируса появилась одышка. Принимала Респиру 2 месяца. И теперь я об этом забыла. Не могу не сказать несколько слов о профикане. Это настоящая палочка-выручалочка. Декабрь 2022 года. Бронхит. Сильный кашель. 2 недели таблетки, сиропы, отвары. А ВОЗ был и ныне там. И снова, по совету подруги, я принимаю продукты компании «Сова-Сова». Это профикан. Результат – неделя. То есть я его добавила ко всему моему лечению. И вы знаете, просто я вошла в Новый год здоровой. Да, остались еще остатки кашля, но это не было сравнить с тем, что было в начальном этапе. После коронавируса были проблемы, скачки давления, частое сердцебиение. А в августе прошлого года отдыхала в Крыму. Температура 30-35 градусов. Тревожно было ехать, но отдохнуть хотелось. Тем более, что я любитель активного отдыха. Почти каждый день экскурсии в горах и жара. Но под рукой снова помощник продукции «Сова-Совы». И я вооружилась в поездку такими продуктами, как Церебрум, Катасот, Мезенов АП, Молодила. Ну а вечером, конечно же, море. И вы знаете, отдыхала на одном дыхании. Проблем со здоровьем не было. И думала сама, куда девалось мое сердцебиение усиленное. Просто прелесть. Ну и теперь я не буду долго вас еще задерживать, утомлять. И в заключение еще один результат по холестерину. Июнь 2023 года. Диспансеризация. Показатели холестерина 6,6. Я, недолго думая, беру у нас Цистор, Верстор, и в течение месяца пропиваю эти продукты. Ровно через месяц я делаю развернутый анализ. Холестерин низкой и высокой плотности в норме. Общий показатель был 5,3. Вот так работает наша продукция. И хочется, конечно, выразить благодарность Петру Анатольевичу, всей его команде за все то, что они создают для нас. Но самое главное еще для нас с вами – это вера. Верить надо в продукт. Всем здоровья! Спасибо большое, Татьяна.